Всем привет! Морская камера, улица Колораж. Не помню, какое сегодня число, 24, кажется. Ну, в общем, в любом случае, этот ролик вы увидите сегодня же днем, буквально через несколько минут. Идем на море. Ну и вот пока идем на море, тоже снимаю обстановочку. Людей стало на улице гораздо больше, но посмотрите, кто как одет. Я вот одет в плавках. Вот человек вообще в капюшончике. Солнышко светит, вон девчонки вообще идут в шортах и футболках. Тут, короче, не угадаешь. В целом погодка отличная, светит солнышко, есть ветерок. Ветерок достаточно сильный на море, я просто был сегодня на других пляжах, снимал вам в 4К, между прочим, снимал. Но потом увидите, эта история не быстрая. Там еще долго и упорно он будет выкладываться, этот ролик. Все-таки 4К, увы, беда. С одной стороны, а с другой стороны, как бы, здрасте. Все, сбился, девушку увидел, все, потерял мысль. А с другой стороны, красиво. Вот. В общем, я сегодня испытывал стабилизатор. И несколько раз. И там, конечно, учиться, еще раз учиться, как завещал великий Ленин. Когда выходишь на солнышко, знаете, припекает очень даже хорошо и очень даже тепло. Но чем ближе к морю, пока я еще не ощущаю ветерка, но я знаю, что он там будет. Интересно. А сегодня кто-нибудь передал магнит? Я уже так рассобачился, уже привык, что праздник каждый день мне кто-нибудь дарит магнитики. Ну пока только, наверное, Владимир будет просить, чтобы я ему продал машину. И все. Больше никого. Что? Привет, Лёх, как дела? Здорово. Да живой еще. Всем привет подписчикам, всем привет. Где Люди, магниты? у нас тепло, хорошо. Где магнит? Магниты какие Я больше уже не было. я иду и говорю уже, я уже привык, что мне каждый день магнит туда. Да, ждем, когда магниты подарят. Ну, пока не было подписчиков. Посмотрите на него, в Олимпийке стоит, в футболке, тепло. Не, я сейчас сниму. Сниму. Я сам знаю, что тепло. Вот сюда вот вышел, сразу почувствовал ветерок. Вот смотрите, дорожки уносят. Все, лето кончилось. Все. Сейчас покажу вам чуть-чуть набережную. Все равно про воду смотрите обзор на другом канале. Там еще заметчик будет, я же с собой термометр взял. Ну, могу вам сказать по секрету, что температура вот сейчас показывает 23 градуса. Даже нет, даже 25 показывает. Но это, наверное, на солнышке нагрелся. Дело в том, что перед выходом я лично замерял температуру воды, ой, господи, вру, воздуха. На 2 термометрах дома у меня там на балкончике лежит. Вот этот, даже на 3. Вот этот, еще который уточка желтая, показывал 21,5 градуса. А нет, к морю-то подойдем все равно, давайте. Волгоград тоже? К морю подойдем. Все равно еще и море залезем. Я уже вам говорил не раз по секрету, что сегодня ожидается, ничего не ожидается, завтра ожидается шторм. Вот, людей еще как бы, ох, а там дальше людей-то вообще полно. Девушка по-прежнему загорает. Ну и море классное, красивое, яркое. Ну матовое, яркое, но матовое. Солнышко светит, когда солнышко светит, вообще все прекрасно. Еще бы ветра не было, было бы вообще здорово, ребят. Но, увы, ветер как бы от него никуда не деться. Все, всем пока. Конец этому дневному обзору. Ждите на втором канале, на основном канале. Хотя, скорее всего, он уже вышел. Этот ролик с замером температуры воды. Всем пока. Ветер с моря дул. Завтра шторм ждем.